Какое пирожное выбрать? Эклер с кремом или Прага? Прага. Прага или птичье молоко? Птичье молоко. Птичье молоко или пирожное «Дружба»? Птичье молоко. Птичье молоко или красный бархат? Птичье молоко. Птичье молоко или Наполеон? Птичье молоко. Птичье молоко или пирожное «Картошка»? Птичье молоко, сколько раз говорить? Птичье молоко или трубочки с белым кремом? Птичье молоко. Птичье молоко или творожное колечко? Птичье